Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас 3 мая, среда. Ну, естественно, сегодняшний обзор начнется с атакой на Кремль, которая якобы имела место быть. Я уже так понял, что мнение по поводу этого события диаметрально разделяется в украинском и в российском информпространствах. Ну, я выскажу свое мнение. Я думаю, что это реинкарнация поджога Рейхстага 1933 года, так сказать. Пожар в Рейхстаге 2.0. Почему я так думаю? Ну, вообще, для этого есть основания, объективное, так сказать. Дело в том, что в Краснознаменном институте КГБ СССР, который ныне называется Академия внешней разведки, Путин готовился для работы в Германию, в Западную Германию, поскольку ГДР за границей, тогда у нас даже говорили «воробей не птица», ГДР не за граница. И для этого он происходил углубленное изучение всего, что связано с Германией, в том числе историей. Но поскольку он не попал в разведку по причине профессиональной непригодности, друзья-то у него все-таки остались с тех пор. И я наблюдаю их присутствие в его окружении, поскольку то, что он делает, вот если взять хотя бы отдельно Украину, это повторение или реинкарнация того, что делал Гитлер, начиная с 1933 года. То есть аншлюз Австрии – это вот то, что он сделал, это аншлюз Крыма. Затем вторжение, захват Рейнской области, там Чехословакии. Это вот то же самое, что он сделал на Донбассе. Причем те же самые идеологемы, объяснения. В одном случае это исконные наши земли, в другом случае нас там режут, убивают. Затем вот в нынешней кампании, то есть агрессии, которая с 24 февраля идет, стремление пробить коридор с материковой России в Крым, это то же самое, что Данцигский коридор, с которым Гитлер вот и вступил в войну осуществлял агрессию против Польши, ну и дальше поехало. Так вот, я считаю, что это событие с дронами, оно очень похоже на Рейхстаг 2.0. Ну, в том смысле, что это случай. То есть в том случае тогда не нацисты его поджигали, но нацисты использовали это для установления тотального контроля над государством. В данном случае, я думаю, что устроили этот так называемый удар беспилотников сами российские спецслужбы вместе с военными, или как там они это все делали, это не суть важно. Но это имеет определенные цели. Я не скажу, что это имеет целью установления тоталитарного контроля над Российской Федерацией, потому что в отличие от своего духовного покровителя, нынешний гитлереныш, то, что он делает кроваво, мерзко, гнусно, но в то же время погопнически, я бы сказал так. То есть он превращает трагедию в своего рода смесь трагедии и водевиля. Но, тем не менее, значит, за вот этим актом есть определенные причины, цели, которые я вам сейчас и объясню. Ну, начнем с того. Сам удар. Его можно было наблюдать по видео. Они настолько были глупы, кремлевские, что его вывесили. Или позволили его вывести. Ну, понятно. То есть там какие-то летательные аппараты, похожие на планеры, медленно летящие, и они взрываются в небе над Кремлем. Ну, тут сразу на ум приходит событие времен Михаила Горбачева, когда молодой немец Руст на одномоторном самолете пролетел через западную границу страны, долетел до Москвы, сел на Красной площади. Вот тогда это было реально, тогда это был шок, который стоил, ну, тут уволили командующего ПВО тут же, а потом и министра обороны. То есть страна была потрясена, потому что это было реально. Тот факт, что вот такой полет был возможен,
в стране, которая считала себя абсолютно защищенной, ну не абсолютно, но надежно защищенной от американских ракет, это было потрясение. Сейчас же, ну давайте прикинем, вот этот планер, этот мопед, а это был очень похож на мопед, он должен был пролететь территорию в несколько сот километров. И где же эта хваленная система противовоздушной, противоракетной обороны Российской Федерации? То есть за этим должно было последовать разгром. Разгром виновных, наказание их. Да для этого нужно было найти время, чтобы с ними разобраться. Для этого нужно было прозвонить по всей цепочке, по всему маршруту следования предполагаемого этого летательного аппарата, определить, кто где был, кто как спал и почему спал, ну и соответствующими выводами. Ничего этого сделано не было. То есть там даже расследование не было проведено. Сразу было сделано заявление, что это украинцы, что, в общем-то, наводит на размышления. Тут на память приходит история, когда Никита Хрущев поднял шум, когда сбили Пауэрса У-2 самолет в небе над Свердловском на 1 мая. Серьезный случай был. Но там собрали доказательства, там их выставили в выставочном каком-то зале, по-моему, в Пассаже это все было. Никита кричал, топал ногами, все это показывал на вот эти обломки. Все было очевидно. Сейчас нет ничего, кроме какой-то тени летящего аппарата, потом хлопок. Вы обратите внимание, там не было видно, что по нему стреляли. То есть, если бы реальная ситуация вдруг обнаруживается в небе над Красной, над Кремлем, вражеский, а какой еще может быть беспилотник, там, где летать вообще запрещается, и вдруг, там бы полили бы и всех пушек по нему. А тут говорят, что якобы при помощи устройств РЭБ, радиоэлектронной борьбы, решили его посадить. Но его даже не посадили, а якобы взорвали. А взорвать при помощи системы РЭБ самолет невозможно. То есть там была какая-то взрывчатка, которая взорвалась. Короче говоря, тут столько деталей, которые свидетельствуют о том, что все сделано было по-путински. Потому его не взяли дебила в разведку, его друзей, потому что вот такие они были. И такими они остаются, к сожалению, а может, к счастью, до сих пор. Потому что, не дай бы бог, они были настоящими профессионалами. То есть, так, по большому счету, это позорище. Позорище для второй так называемой армии мира, для этого гитлереныша. И они на это пошли. Пошли на это, потому что само вот это действо для них было важнее, чем последствия в плане позора, ну, перед всем миром, а самое главное для своего собственного населения. Объяснение. То есть сразу была выдвинута версия убийства Путина. Ну, господа, вы же видели, да, если видели, если нет, то слышали, но при помощи этих планеров или что-то там было, мопедов, которые так пукнули, и вот, то есть это хлопушка была, ни больше, ни меньше, фейерверк такой маленький. И при помощи этого рассчитывать убить Путина, ну, это какой-то просто идиотизм, абсолютный идиотизм. Дальше, значит, если не убить Путина, то есть, как они объясняют или могут предполагать, если бы это было серьезно, первая версия – убить Путина отпадает полностью, так Путина не убивают. Да не только Путина, и вообще никого так не убивают. Вторая – посеять шок, панику среди российского населения. Это нужно было бы, допустим, как обвинили, что это сделали украинские силы. Окей, я могу допустить, что для украинцев важна была бы эта тема. Но она важна тогда, когда она имеет место в нужное время и в нужном месте. Тут, говорят, остается там несколько дней, может, несколько недель до вот этой давно ожидаемой контратаки или наступления, которая, как говорят, обязательно должна начаться с стратегического обмана. Должна начаться шоком. У американцев это называется shock and awe strategy, то есть шок и ужас, который призван с первых же минут ошеломить, деморализовать противника,
Ну и таким образом, значит, добиться молниеносного успеха в самом начале операции. Но тогда это надо было делать именно в начале этого наступления. Вот, знаете, ну, допустим, вот взять пример битвы на Курской дуге, да, лето 43-го. То есть Москва тогда узнала время, когда немцы должны были идти в атаку. И буквально за 3 где-то часа перед этим советская армия начала массированный артиллерийский удар по врагу, который длился там часа 3. Но после этого немцы все равно пошли в атаку. То есть вот так это имело смысл. То есть вот сейчас наступление, наносится удар по Керченскому мосту, наносятся удары по логистическим объектам, расположенным на российской территории вдоль границ с Украиной. Донбасс, вот эта территория, где Донбасс выходит на российскую территорию. Одновременно наносится удар, пусть вот этими же хлопушками, но тем не менее по Кремлю. И все это происходит одновременно, это понятно. А так, раз, пухнули, хлопнули, ну кому это нужно? Это просто смеху просто подобно. То есть и убийство Путина отпадает, и какая-нибудь там идеологическая ИПСО, да, как сейчас модно говорить ИПСО, чтобы деморализовать врага. Да никакой деморализации нет. Напротив, начали кричать прежде всего кремлевские по этому поводу. То есть они были готовы к этому. Начинать кричать без проведения какого-нибудь расследования, без демонстрации каких-либо серьезных фактов. Ну, в Вашингтоне сразу это смекнули, естественно, несложно было, поэтому потребовали, видно, каких-то разъяснений. Вряд ли им дадут какие-то членораздельные разъяснения по этому поводу. Значит, что дальше может быть? Ну и пошла-поехала. То есть заявление уже Кремля, уже содержалась мысль, что Россия ответит в нужное время, в нужном месте, так, как посчитает нужным. И тут же последовало, окей, значит, если цель была убийство Путина, значит, ответное действие, возможно, удар по Банковой. Очень сомневаюсь, господа, ну просто очень сомневаюсь, потому что изолировать отдельно Зеленского от его окружения для того, чтобы его отдельно вот так ликвидировать, это практически невозможно. А в его окружении находится резидентура той самой Москвы, которая делает столько полезного вот в эти дни, начиная за полгода до февральской агрессии прошлого года, и продолжает успешно это делать. И убивать их, это значит убивать свою пятую колонну. Кто ж на это пойдет? Я вообще считаю, что для Владимира Александровича самая надежная гарантия его безопасности от удара со стороны российских ракет, там, бомб и так далее, это делать так, чтобы вот каждый раз, каждую ночь, когда он ложится в определенном помещении, в этом же помещении на коврике у двери должен спать и Ермак, и ряд других товарищей. Я не буду их перечислять, я их так называл раньше, фамилии, поэтому не будем перегружать это. Это будет гарантия, что по этому помещению, по этому зданию удара нанесено быть не может. Я не шучу, абсолютно, потому что, я вам один пример приведу. У меня такое впечатление, что вот эта вся история, когда Сивкович в телефонном разговоре с полковником СБУ Кулиничем фактически назначил первого заместителя председателя СБУ Наумова. Вот это, по большому счету, вопиющее, просто трудно найти аналог в истории свидетельства того, что нынешняя влада находится под внешним управлением у врага, причем под жестким таким управлением. То есть это невероятно звучит. Вот смотрите, ситуация какая, так разберем ее на детали. В Москве на Котельнической набережной находится офис, который называется политический офис. Там сидит этот Сивкович, который установлено сотрудник
СБУ, простите, ФСБ, и там же Клюев. Но понятно, что это прикрытие СБУ, ФСБ. То есть ФСБ через эту контору «Рога и копыта» проводит свои операции. И вот ФСБ устами, то есть через своего сотрудника Сивковича, звонит в Киев своему агенту Кулиничу и добивается назначения. Кулинич не может назначить Наумова. Его не может назначить даже Ваня Баканов, председатель. Это гораздо выше. Кто у нас начальник отдела кадров персональный в нынешней Владе? У всех на уме эта фамилия. Ермак. То есть, таким образом, ФСБ ставит на свое место конкретного человека в самой главной спецслужбе страны. Это стало известно только потому, что американцы перехватили соответствующий разговор и передали украинской стороне. Деваться некуда против этого было уже. То есть нельзя было это отрицать. Но вы представляете, сколько помимо этого всего было там сделано? То есть Влада находится под внешним управлением враждебного государства, вернее, не вся Влада, но яркие ее представители. И этим объясняется все. Вот сейчас, допустим, готовится контрнаступление ВСУ. И скептики на Западе, или, скажем так, осторожные люди, которые вызывают сомнения, что это будет большой успех. Мы поговорим на этом чуть-чуть позже. Они говорят, вряд ли ВСУ добьется большого успеха, потому что за последние полгода россияне вырвали там страшные укрепления, зубья дракона поставили, траншеи выкопали и так далее. То есть полгода россияне строили укрепления, которые сейчас политики, военные на Западе считают, может не дать, несмотря на всю эту массовую помощь Запада в плане техники и амуниции, то есть боеприпасов, не дать ВСУ возможности добиться колоссального, то есть полного разгрома Российской Федерации. Полгода с лопаткой саперной вот россияне построили эти укрепления. Ну а теперь вспомним, что американская сторона с сентября месяца 2021 года предупреждала украинскую сторону, партнеров своих, о том, что грядет агрессия. Сначала тихо, по дипломатическим каналам, потом по и разведывательным, потом по политическим каналам. Они уже устали, они начали орать уже открытым текстом, поля свою агентуру разведывательной возможности через средства массовой информации. Если бы за эти полгода не надо было даже подвиги делать. Хотя хорошо было, конечно, перевести единственный завод по производству боеприпасов с 1 рабочего дня в неделю до 5 рабочих дней в неделю. И то что-то было. Снять запрет на производство ракет «Нептун», которые чиновники Минобороны посчитали, что они никуда не годны, а теперь вот оказалось, что это чудо-ракета, но их нет, потому что не дали и так далее. Но даже если бы этого все не делали, просто взяли бы лопатки и покопали аналогичные траншеи. И вот враг бы посмотрел и поставили зубья дракона. И за эти полгода можно было сделать то, что сделали россияне сейчас. И, глядишь, они бы и не поползли. Ну и дальше, я даже не хочу перечислять, мы сколько раз говорили. Короче говоря, удар по Банковой, то есть надо смотреть, чтобы они все были всегда в одном месте. Вот туда никогда не будет нанесен удар. И пусть он, Владимир Александрович, среди них будет, среди тут, каждую конкретную ночь. И его безопасность будет гарантирована. Поэтому я исключаю, что они пойдут вот на такой удар, который обезглавит гражданскую власть. Не сделают они это еще по одной причине, поскольку единственный эффективный, работающий как часы, институт украинского государства сейчас – это ВСУ. И по большому счету давно пора бы в условиях войны, а это не просто война, это отечественная уже война, она скоро глобальной чуть ли не станет, чего все опасаются. Так вот, не пора ли было бы ввести военное положение и подставить все под контроль военных, которые единственные выполняют свое дело, которые не воруют, не позорят страну,
провалами вот этих своих коррупционных операций, мародерских операций. Ну и всего такого прочего, которое мы слышим буквально каждую неделю, все новое и новое откровения по этому поводу появляются. И тогда бы, глядишь, и военные действия пошли бы лучше, более успешно. Поэтому не надо Москве, я никак не вижу стремления Москвы уничтожить гражданскую власть, которая, ну там же, скажем так, я вот вижу позитивную деятельность президента Зеленского. У него есть 3 спичрайтера, которые пишут ему хорошие тексты. Он их мастерски произносит. Вот эти 4 человека, они, безусловно, нужны сейчас. И как символ, и как донесение определенных месседжей с Запада. Все же остальное, что там есть, ну, каждый день. Ну, куда пальцем не ткни, начиная от назначения Паши Лихуэя, скажем так, Рябикина, послом в Китай и включая золотые яйца, а сейчас еще предстоят грандиозное назначение новой руководящей должности в Министерстве обороны, так что затаите дыхание, вас ждут большие сюрпризы. Короче говоря, снять это, вот это все убрать и вместо этого все поставить под военные рельсы, это было бы колоссальный подарок бы Украине, и я не думаю, что Кремль на это пойдет. Так зачем же они это все сделали? Я думаю, что это, с одной стороны, от безысходности, они зашуганные, они теряют ориентацию в пространстве, у них нет реального плана действий в нынешней ситуации, и они хотели бы, вот самое страшное, они ждут этого контрнаступления, и в этом контрнаступлении есть большая для них опасность, о котором я вам сейчас хочу сказать. Ну, вернее, я вам скажу чуть-чуть попозже. А вот сейчас по поводу, потому что вот это событие является, то есть дроны, полетов дронов на Кремль, это является частью, как сейчас модно говорить, ИПСО. Или, я бы сказал так, по старинному, по принятому профессиональному термину, активное мероприятие, имеющее целью оказания определенное психологическое влияние на широкие слои населения в Украине и в Российской Федерации. Она обостряется. И совсем недавно вот эта борьба-то, накануне наступления, информационно-психологическая, было сообщение, которое появилось в «Медузе», в издании. Они добыли где-то методичку Кремля, которую распространяет руководство российских СМИ, где излагаются инструкции, каким образом надо описывать подготовку ВСУ к предстоящему контрнаступлению. И там речь идет о том, что нельзя преумолять, наоборот, надо говорить, что ВСУ грозный соперник, что Бог его знает, как оно все закончится, нас ждут тяжелейшие битвы. Где этот пафос, да, первых дней войны, когда Вторая армия собиралась это все быстро и решительно закончить за несколько дней или пару недель? Все, теперь очень страшный противник. Ну, не совсем, конечно, Украина, не совсем ВСУ, потому что там весь западный мир против них сражается. Но, тем не менее, цель этого следующая. Если ВСУ большого успеха не добивается, ну, тогда Путин вообще герой. То есть продвигается куда-то, даже освободят какую-то часть территории, даже значительную часть территории, но не критически значительную, освободят. Кремлевские СМИ скажут, ну вот, видите, мы же против всего НАТО сражались и отстояли, что-то там сохранили, значит, опять Путин всех переиграл. Если же серьезно проиграет, ну тогда опять это НАТО все. Мы против 54 стран, одна Россия. Да такого в истории не было, чтобы какая-нибудь страна против 54, у которых мировой валовой продукт более 50% составляет. Опять Путин всех переиграл. С другой стороны, пошла какая-то активаха с Запада. Вот сегодня мне товарищ из Киева присылает текст, видимо, на русском написан, видимо, российский источник приложил руку,
И там комментируется недавняя статья в издании «Американском политика». Статья вышла, по-моему, позавчера, я ее, кстати, видел тогда же. И смысл там такой, что в Соединенных Штатах, конкретнее в Вашингтоне, жалуются на то, что Украина, то есть ВСУ, стала скрывать наиболее важные данные о предстоящем наступлении. И что это является следствием углубления недоверия, связанного с утечкой, недавней утечкой документов Пентагона. И все ВСУ это все закрыли, американцам больше ничего не дают. Там, вот это все вот это пишется на основании бесед с чиновниками, гражданскими чиновниками, которые раньше никогда не видели этой информации, якобы поступающей из ВСУ в Соединенные Штаты Америки. Но, правда, издание «Политика» не постеснялось или не пожалело сил для того, чтобы поговорить с военными, которые в курсе дела, которые сказали, да ничего подобного, все как было, так и есть, все по-старому. Ну да, был у нас прокол, но прокол был информация-то, там не было упреждающей информации в тех документах Пентагона, которые утекли. Там была информация о том, что уже есть и что было. И самая свежая информация, там 1 марта. С тех пор все изменилось на поле боя. Все. То, что утекла, эта утечка, она уже никак не повредит тому, что сейчас происходит и произойдет. Если вообще вся информация, тем более о главных направлениях удара и времени начала этого наступления, она такой характер носит, что, безусловно, ее должны знать считанные люди, абсолютно считанные люди в Украине. Я абсолютно уверен, что даже самые высокопоставленные представители офиса президента знать ее не должны категорически. Говорю это на основании известного всем уже дела Вагнер. Американцы все это понимают. Говорят, что информация находится под жесточайшим контролем. Они не отрицают, что какое-то количество информации или ручеек немножко стал потоньше, но они говорят, что координация в плане подготовки в плане подготовки к наступлению, она настолько интенсивна, каждый день, каждый час проводится, что по этим обменам, ясно уже все, что нужно знать для эффективного планирования и осуществления этой операции. Поэтому нет никакого недопонимания между военным руководством ВСУ и между профессионалами из Пентагона по поводу информации. Никто никого не обижается. Вот, простите, вот такая, господа, значит, у нас сейчас складывается ситуация. То есть вот это, по мнению западных аналитиков, которые я разделяю, все вот это свидетельство о том, что мы находимся буквально накануне этого наступления, и там, в Москве, настроение практически паническое, потому что они не знают, что с этим делать. Да, кстати, по поводу того, что в Соединенных Штатах, значит, обижается на Украину. Сегодня, я не знаю, вот к выходу этого видео успеют или нет, но сегодня администрация должна объявить очередной пакет помощи, в который будет включены огромное, как говорят, количество боеприпасов. Самое главное, да, самое уязвимое, самое необходимое – боеприпасы, амуниция, ракеты всех видов, калибров и дроны. Все для фронта, все для победы. Никакого сомнения и колебания в плане помощи Украине, сомнений в успехе этого наступления нет и быть не может. Есть нюансы. Вот я все-таки пытаюсь понять, так в чем же цель этого мероприятия с дронами с российской стороны. Я вижу здесь вот какую возможность, связанную с наступлением. В американских
натовских или в странах НАТО источниках, ну и в украинском, российском информпространстве уже переговорили столько по поводу того, как будет выглядеть это наступление. И, как говорит, мне понравилось здесь одно из изданий, близких к Пентагону, обычно говорящие оперируют там большими стрелами, да, стрела идет на юг, пробивает оборону противника, потом налево, направо, на восток, на запад и так далее. Другая стрела на восток, там, севернее Луганска, там еще стрелы. На самом деле, говорят, этих стрел всех не будет, все это будет иначе. И будет как раз то, что меньше всего обсуждается. Ну, например, вот в пример вам. Сколько было, значит, сломано копий по поводу того, что надо взрывать Керченский мост. И надо пересекать вот этот сухопутный мост из Ростовской области, Краснодарского края в Крым. Все это да, все это правильно. Но вот интересно, аналитики американские посчитали, что 75% логистики, горюче-смазочных материалов, техники, боеприпасов, 75% поступают на ту территорию, которую временно контролируют войска РФ, не через Керченский мост и не по этому сухопутному коридору, который сейчас соединяет с Крым. Ну, например, в частности пишут, русским не надо этот сухопутный мост для входа в Донбасс. Он у них уже есть. Это просто граница вот эта. Они получают гораздо больше помощи, чем весь этот Керченский мост и сухопутный коридор в Крым. Они получают прямо по железнодорожной линии Лиски или Лиски-Ростов или из Волгограда. То есть вот она, самая основная линия, через которую прет 75% логистики. А логистика, как все повторяют, она будет играть решающую роль. Просто номер один – логистика, номер два – логистика, номер три – логистика, которая решит судьбу этого наступления. Что делать? По мнению и согласно информации американских аналитиков, ВСУ получила от Запада достаточное количество боеприпасов и средств для их донесения, этих боеприпасов, до нужных целей, чтобы нанести удар по российской территории. Не только по российским войскам на территории Украины, временно оккупированной территории, но и за пределы, для того, чтобы разрушить вот эту логистическую линию, не цепочку, там целый фронт открытый. И вот это критическая важная задача. Для этого ВСУ должны иметь разрешение или согласие, скажем так, американской стороны для нанесения удара по логистическим объектам на территории РФ. Были, и мы с вами об этом говорили, когда это все поступало и становилось достоянием гласности, заявления представителей Соединенных Штатов о том, что Украина имеет право наносить удары по, значит, врагу на территории на своей, включая Крым. Что касается нанесения ударов по российской территории натовским оружием, то тут какая-то вот такая серая зона. Вот Шольц недавно заявил, что нельзя это натовское оружие использовать, но если нельзя, тогда ВСУ со связанными руками. В этой связи сейчас уже несколько дней проводится сильнейшее давление на Белый дом, чтобы Белый дом разрешил, то есть дал полный карт-бланш ВСУ на использование американского оружия, дальнобойных ракет для нанесения ударов вглубь российской территории по разрушению вот этих логистических центров. Причем здесь говорится о том, что для принятия этого решения и его воплощения в жизнь не нужны там недели тренировок или месяцы тренировок экипажей танков или экипажей или пилотов самолетов. Тут разрешение дано, все, с колес, поехали, вперед к победе. Так с этой целью даже собирается устроить дебаты, вовлечь в это дело
некоторые конкретные программы по Fox News. Это протрампистская, республиканский телеканал для того, чтобы через них оказать давление на Белый дом с тем, чтобы получить это разрешение, которое, как считается, может сыграть решающую роль в предстоящем наступлении. И, видимо, имея в виду эту опасность, то есть я не читал вот так вот открыто нигде, чтобы это было все сформулировано. И в украиноязычном, русскоязычном информпространствах я не слышал тоже об этом как о проблемах. Оказывается, эта проблема фактически сейчас номер один. Номер один. В этой связи мое внимание привлекли размышления, вернее так, заметки американского генерал-лейтенанта Марка Хертлинга, это бывший командующий, он не командующий, он как это, commanding officer, то есть один из высокопоставленных генералов был в американской армии в Европе, сам артиллерист по образованию, и по роду службы, очень, очень качественный аналитик. Вот что он пишет о предстоящей наступательной операции. По его мнению, предстоящая операция Украины достигнет огромного тактического и даже большого оперативного успеха. Но если кто-то думает, что это будет проходить как вот эти красные карты, красные стрелы на картах, то есть тех людей ждет какое-то разочарование. Это будет совсем другая война. То есть стороны поменяются местами. Теперь украинская армия будет наступать, враг будет обороняться. По мнению генерала, в предстоящей битве ВСУ покажут себя лучше, чем до того предыдущих. Не потому, что они плохо раньше себя показывали хорошо, блестяще показывали, но теперь они подготовлены специально для этой наступательной операции. Что касается войск Российской Федерации, то они покажут себя хуже, но не критически хуже, чем они показывали себя до сих пор. Вот такая вот ситуация. Сейчас обе стороны зондируют друг друга. Российская сторона проводит авиаразведку с тем, чтобы определить дислокацию войск ВСУ, а также выявить системы противоракетной обороны. Подразделения ВСУ осуществляют разведку боем. Все решит логистика. И именно здесь, пишет генерал, Украина будет иметь преимущество над Россией, серьезное преимущество из-за тщательной подготовки. И вот мы с этой мыслью возвращаемся к тому, что я вам только что сказал, что для обеспечения вот этого преимущества в логистике критически важно получить вот это разрешение или добро, или так, зеленый свет, действуйте. Или применяйте какое-то угодно оружие, называйте его своим, любым оружием, но применяйте. И, насколько я понимаю, ВСУ, независимо от развития событий, будет принимать в предстоящем наступлении вот эту тактику. Будут нанесены удары вглубь вражеской территории не по гражданским объектам, а по военным объектам, которые используются для агрессии против Украины. И это абсолютно легитимно с точки зрения международного права, абсолютно оправдано с точки зрения военной стратегии и науки. И здесь не может быть никаких сомнений. Нужно чуть-чуть надавить на Белый дом, и в этом плане, значит, проводятся определенные действия. Ну, например, вышла статья не так давно в Daily Beast, которая показывает, что Кремль и Путин в частности имеют последний шанс для перезагрузки
То есть последний шанс для того, чтобы себя спасти. В статье анализируется вот эта драка, которая, ну это не просто уже свара, даже не драка, это поножовщина, которая происходит сейчас между Пригожиным, главарем Вагнер, частной компании «Вагнер», и руководством Министерства обороны. Она стала не просто неприличной, это свидетельствует красноречиво на полный развал управления. Того главного, от чего зависит успех вообще всей войны и вот этого наступления или битвы предстоящей на фронтах Украины. И тогда, когда вот Украина готовится, ВСУ готовится вместе со своими союзниками, здесь происходит вот эта фактически поножовщина. И как ее можно объяснить? Вот я могу объяснить только одним. То есть Путин в замешательстве. Он не верит своим генералам. Судя по всему, он опасается, что там может созреть заговор. Для этого ему нужно их кошмарить, держать под контролем. Держать под контролем через государственные институты он не может, потому что он не создал эти государственные институты, так как это должно контролироваться в любом нормальном государстве, как, скажем, любое натовское государство. И для этого он использует в качестве своего цепного пса Пригожина, для того, чтобы он кошмарил военных. Путин в глубине души понимает, что это плохо, но если он не будет кошмарить военных, то будет еще хуже. Вот такая вот ситуация, господа. Ну и дальше маразм продолжает крепчать. Как свидетельствует, значит, статья эта, которую я ссылаюсь в Российской Федерации, внесен закон о врагах народа. То есть вот возвращение в 30-е, конец 30-х, 40-е годы, враги народа. И тут вспоминается, интересно, пишут журналисты, что согласно сталинским законам, тогда, если кто-то на кого-то стукнул, в результате этого человека посадили, то тот, кто стукнул, получал вознаграждение. Подсчитали, что это было, значит, как пишут, сталинская тайная полиция, то есть НКВД, платила суммы или бенефиты, которые были эквивалентны примерно $24. Это в то время, сейчас говорят, это соответствовало бы $500. Ну и вот теперь вопрос. Включит ли такое положение сейчас в этот новый законопроект? То есть, ну это вообще кошмар. Это разрыв страны. Просто разрыв страны на части. И задумать такое могут просто люди, ну, клинически просто идиоты. И самое главное, что в их окружении нету никого, кто смелился бы им сказать, что они совершают безумие. А нет, потому что все работает. То есть Путин создал систему, как я вам рассказывал когда-то, когда еще только открыл канал, как вот было в КГБ. То есть вы можете собрать под своим контролем, под своим командованием 1000 Джеймсом Бондов и Штирлицев, и лучших аналитиков в мире под одной крышей, но поставьте над ними бледную моль или окурка в качестве руководителя, и будете иметь организацию бледной моли или окурка. Вот эти все Джеймс Бонды в них и превратятся. Поэтому дело безнадежное. Я в последних особенно видео подчеркивал, что управляемость, управление – это главное, на чем держится сейчас победа в этой стране. В России она идет просто под откос. И этим вот объясняется отчасти то, что произошло с этими дронами. Российская Федерация сейчас поднимает шум, крик, гам, они будут визжать, они будут без всякого доказательства рассказывать, что это покушение на Путина, будет пугать, что они будут предпринимать такие же меры в случае, если аналогичные удары будут наноситься по российской территории. То есть эти удары уже имеют место быть в течение последних месяцев. Белгород, Брянск и так далее. Но это как-то так уже заживали, заиграли. Теперь надо вот как-то так сделать, чтобы не допустить этих ударов в ходе предстоящего наступления. И вот много, может быть, для этого и сделали вот эту провокацию. И
неудачного, я бы сказал, для того, чтобы поднять этот вопрос и поставить перед американцами его ребром. То есть, ладно, там мы как-то так прощали, но сейчас они перешли все границы, все пределы на святое, на нашего, значит, окурка, покушения. Мы этого не потерпим и будем мстить. Думаю, что вряд ли это удастся, потому что настроение в Вашингтоне сейчас уже какие-то другие. И этому свидетельство тому недавняя сенсация, которую создал спикер Палаты представителей Конгресса США Кевин Маккартни. Выступая в Иерусалиме на пресс-конференции, он разрешил задать ему вопрос представителю РИА Новости, российской пропагандистский государственный канал, естественно, в котором журналист российский, видимо, памятуя, что Маккартни – это тот человек, который же сказал, когда шел на выборы, а потом, когда баллотировался на должность спикера, сказал, что мы не будем незаполненных пустых чеков больше выписывать Украине. Ну и он ожидал, российский журналист, на то, что на его вопрос Маккартни выскажется в том же духе. И значит, вопрос, в принципе, был, как там с помощью, когда завяжем, мол, с этим, на что Маккартни так достаточно гневно, ну, во всяком случае, на лице у него написано, он говорил, вы ошибаетесь. Вы ошибаетесь. Я не поддерживаю Россию. Я выступаю против того, что она делает. Я выступаю за то, чтобы она вывела свои войска. Я голосовал за помощь Украине. Ну и это прозвучало как сенсация. Но должен тем, кто вот сразу кинулся на это высказывание, как свидетельство коренного перелома где-то там в Конгрессе США, я призвал бы к осторожности, потому что Кевин Маккартни, он связан по рукам и ногам вот этой трампистской группировки МАГА, позиция которой никак не изменилась. Позиция Трампа. Не цента Украине, а войну закончим в Украине за 24 часа, отдав России, Путину, все земли, населенные русскоговорящими украинцами. Вот их позиция. И они выжили из Маккартни, когда избирали его на пост спикера, все возможные обещания, включая. Теперь каждый отдельно взятый член Конгресса может поднять вопрос о вотуме недоверия Маккартни. И они могут это делать каждый день, а может быть и несколько раз в день. То есть жизнь его может превратиться в ад. Он не просто хромая утка, он безногая утка. Поэтому подождем, посмотрим, как будет дело, когда дойдет до голосования или до дебатов о новом пакете помощи, очередном пакете помощи Украине. Но, тем не менее, согласно, комментируя высказывание Маккартни, Нью-Йорк Пост, в частности, пишет, что в воздухе пахнет поражением, колоссальным поражением России в ходе предстоящего наступления Украины. Эти все признаки указывают на победу Украины раньше, чем думают или думали многие критики. И вот еще интересно, ничто не мобилизует поддержку Украины так, как перспектива украинской победы. Она становится все более реальной. Чем более вероятной кажется победа Украины, тем меньше стимула у левых и правых политиков, это те, которые кричали «не цента Украине», тем меньше у них стимула колебаться по поводу помощи США или призывать помощи США Украине или призывать к умиротворению Путина. Вместо этого они спешат заявить о своей части заслуг, как это уже сделал Маккартни, в успехах Украины на поле боя. Вот такая ситуация, господа.
находится Кремль, Путин накануне запуска вот этих самолетиков или планеров в небо над Кремлем. Говорю всем это вам, ссылаясь на конкретные источники, то есть я все это не выдумываю. В то же время призываю по-прежнему воздерживаться от шапкозакидательских настроений. По мнению серьезных аналитиков, битва, наступление будет жесткой, тяжелой, но есть основания полагать и рассчитывать на большой успех. Что касается дальнейшей провокации, возможных со стороны Кремля, то нужно проявлять осторожность. Повторяю, я не вижу бенефитов и каких-то преимуществ для Кремля в том, чтобы уничтожить президента Украины. Но на месте президента Украины вопрос-то, понимаете, можно, сколько раз я вам говорю, что в таких ситуациях надо планировать по лучшему сценарию, среднему сценарию и худшему. Так вот, этой ситуации надо по худшему сценарию. Нужно проявлять максимум осторожности, в том числе в его зарубежных поездках, а на ночь ложиться спать, уложив на коврике у двери в том же помещении своего верного вооруженосца из завхоза Андрея Ермака и ряд других лиц, которых этот же Ермак, назначил на управление страной в этот сложный период. И все, я считаю, будет хорошо. И, как всегда, дорогие друзья, несмотря ни на что, никакие козни внутренних и внешних врагов, слава Украине и ее вооруженным силам, враг будет разбит, победа будет за нами. А вам, дорогие друзья, как всегда, выдержки, мужества и твердой веры в неизбежности нашей решительной и бесповоротной победы. До скорой встречи, дорогие друзья!